матрешки, мы матрешки, вот такие крошки. Мы матрешки, мы матрешки, вот такие крошки. Как у нас чистые ладошки, как у нас, как у нас чистые ладошки. Мы матрешки, вот такие крошки. Как у нас новые сапожки, как у нас новые сапожки. Добрый день, друзья. Сегодня я хочу рассказать о том, как мне удалось добавить проб в программу FlowScape. Итак, я открываю в iClone проб. Так, далее мы его отправляем, выделяем и отправляем в программу 3DX Change. Вот он у нас появился. Значит, что мы делаем далее? Далее мы выделяем нашу матрешку и внизу нажимаем Select All, выделить все. То есть выделяются все текстуры. Вот раньше я этого не делала. У меня поэтому они получались не в цвете, без текстуры. Далее выбираем OBJ. Значит, здесь мы пишем название матрешки. Далее все кнопочки, все галочки я ставлю. На рабочий стол указываю ОК. Довольно быстро это все проходит. Далее мы идем на рабочий стол. Так, здесь у меня небольшой беспорядочек, извините. Так, и вот что мы получили. Значит, мы... Итак, на рабочем столе у нас образовались два файла. Матрешка формат MTL, матрешка формат OBJ и текстура матрешки. После этого мы вот эти два файла копируем и вставляем вот в эту папочку матрешку. У меня уже вставлены они. Далее мы переходим в программу FlowScape. Вот здесь уже у нас есть матрешечки. Так, нажимаем на домик, импорт, mesh. И ищем нашу папку рабочую, матрешка. Открывается наш файл, открыть. Так, выделяем файл, открыть. Вот она получается таких неимоверных размеров. Я не знаю, как ее сделать в Change поменьше, поэтому я ее уменьшаю здесь. Я ее уменьшаю, переворачиваю. Главное, что она в цвете. Вот она вот такая получается. Еще ее уменьшаем. Так, ну пусть такая будет. И передвигаем туда, куда нам нужно. Так, передвигаем ее. И можем еще уменьшить. Текстуры все сохранились. Так, уменьшаем ее вот так побольше. И потом уже можем W приблизить экран. И вот у нас получилось... Четвертая наша матрешечка. Таким образом, добавление OBJ прошло успешно. Если кто-то знает, как в Change уменьшить размер аватара, буду очень признательна. Спасибо. Всего доброго.